посещаю очень много соревнований. И если сравнивая эти соревнования, то, пожалуй, в Ялте интурист проходят одни из самых лучших. Вот, то есть здесь очень удобное расположение и площадок, очень удобное поселение, очень хорошие номера. И самое главное, здесь очень приветливые все, кто работает в отеле «Ялта Интурист». Очень приятно здесь находиться. Мы в прошлом году были, потрясающий бассейн, один из самых лучших не в Украине, а в мире. Да, хотелось бы туда попасть.